довольных, счастливых пациентов. Спасибо большое за внимание. Следующий доклад, пожалуйста, Резниченко Наталья Юрьевна. Участие аспекты борозды с микробной резистентностью при выкористании токсичных антибиотиков в дерматологической практике. Будь Глубоко уважаемые коллеги, прежде всего, позвольте передать вам теплое пожелание от всей кафедры дерматовенерологии Запорожского государственного медицинского университета. И э, позвольте передать вам пожелание здоровья, мира и профессионального успеха. И позвольте перейти к теме сегодняшнего доклада. Это, наверное, чрезвычайно актуальная проблема не только в практике дерматовенеролога, но также и в практике всей медицины в целом. Это микробная резистентность при применении антибиотиков. И прежде всего с этой проблемой мы сталкиваемся в случаях лечения пиодермии. Каждый из нас в своей практической деятельности, наверное, ежедневно встречает пациентов с бактериальными инфекциями кожи. И вот пациенты с пиодермиями в экономически развитых странах составляют примерно треть среди всех больных инфекционной патологии. При этом среди детей заболеваемость гораздо выше и составляет 60% среди всех дерматозов в данном возрасте. Вот именно это обусловливает чрезвычайную актуальность подбора адекватной терапии, особенно топической терапии как детей, так и взрослых. И вот если говорить о проблеме резистентности, то они вот так вот чрезвычайно актуально говорят начиная с 70-х годов прошлого столетия. Это связано с появлением в этот временной период метицелин-резистентных штаммов стафилокока, и прежде всего, метицелин-резистентных штаммов золотистого стафилокока. Именно с этого времени, именно метицелин-резистентные штаммы золотистого стафилокока являются ведущими возбудителями нозокомиальных инфекций. Вторая проблема резистентности антибиотиков, к антибиотикам это проблема макролидрезистентности. Она возникает в 90-х годах прошлого века, и во многих странах Европы, среди них Греция, Болгария, Румыния, это также азиатские страны, резистентность микроорганизмов к макролидам достигает 20%. К 2000-м годам резистентность становится еще выше и достигает 25% в странах Европы. А это значит, что каждый четвертый случай лечения бактериальных инфекций кожи макролидами, как системными, так и наружными, является неэффективным. И мы имеем дело с постоянными рецидивами и с хроническим течением теодермии. А в некоторых странах, вот давайте вдумаемся в эту цифру, резистентность к макролидам достигает 60%. Это такая страна, как Греция. И вот в связи с таким уровнем резистентности микроорганизмов американское общество по борьбе с инфекционными заболеваниями разработало специальные клинические руководства по лечению больных пиодермии, И вот они представлены на данном слайде. Если говорить о лечении импетига, которая обусловлена бета-гемолитическим стриптококом группы А, а также метицелин, нерезистентным стафилококком, то препаратами первой линии терапии, именно топической терапии, является ритопамулин. На рынке Украины это альтарга. А также это мупирацин. На рынке Украины это бактробан. И только в случаях уже осложненных либо распространенных форм рекомендовано включение системных антибиотиков. Вот к системным антибиотикам в первую очередь относятся цефалексин, амоксициллина, клавуланат, а также клиндомицин. В тех случаях, если импетига обусловлена метицелин резистентными штаммами золотистого стафилокока, в системную терапию рекомендовано добавлять доксициклин, ниноциклин, э, а вот топическая терапия остается прежней. Препаратами выбора все так же остаются мупирацис и ретопомулин. Вот в чем особенность данных топических антибиотиков? Мупироцин и его представитель на рынке Украины Бактрабан являются антибиотиком особого класса, аналогов которому нет во всем мире. И его уникальность заключается в том, что он практически не абсорбируется с поверхности кожи. А соответственно, при его применении мы имеем дело с очень низким потенциалом возникновения системных побочных действий. И вот по эффективности мупироцина во всем мире было проведено большое количество исследований. Мне бы хотелось остановиться на некоторых из них, поскольку они отражают необходимость применения именно муперацина как препарата первой линии терапии в случаях импетига. Так вот, одно из исследований показывает, что в случаях импетига, обусловленных стриптококом группы А, муперацин показывал свою эффективность в ряду бацитрацина и фузидата натрия, как препарат наиболее эффективный. Вот мы можем видеть, что мупирацин активнее фузитата натрия до 64 раз. Это говорит о том, что именно мупирацин должен в первую очередь применяться в случаях импетига, обусловленных стриптококковой инфекцией. В тех случаях, когда мы имеем дело с импетига, обусловленными бета-гемолитическим стриптококком, также показывал свою первоочередную эффективность в ряду таких антибиотиков, как гентамицин, неомицин, а также фузидат натрия. И вот если мупирацин был эффективнее фузидата натрия до 16 раз, а вот эта эффективность оценивалась по минимальной ингибирующей концентрации. подтверждает первоочередность применения именно мупирацина в качестве топической терапии импетива, которая обусловлена стафилококковой инфекцией. Но для практического врача, наверное, вот слова «минимально ингибирующая концентрация» мало что значат. Для каждого из нас более важна клиническая эффективность и выздоровление каждого из наших пациентов. И вот следующий слайд как раз представляет исследования, которые были проведены по клинической Извлеченности пациентов с импетигом на фоне применения бактрабана и, как сравнение, наружное применение фузидат натрия. И вы можете видеть, что пациенты, которые применяли бактрабан, в 99% случаев были излечены через 7 дней терапии. В случаях фузидата натрия вы можете видеть, что как бактериальная эрадикация, так и клинический эффект наступал в меньшем проценте случаев, учитывая аналогичный курс терапии. Но следует сказать, что есть уникальные особенности именно мази Бактраван. Мы знаем, что Бактраван выпускается и в форме крема, и в форме мази. Но вот мазь имеет свои особенности. И они заключаются прежде всего в его основе. Основа является полиэтиленгликоль. Это водорастворимая основа, которая обладает выраженным астматическим и абсорбирующим эффектом. И соответственно, мазь Бактраван может наноситься на любые участки кожного покрова часть головы, поскольку она легко смывается с волосистой части головы, не оставляя жирную пленку, которую всегда боятся наши пациенты. Кроме того, благодаря выраженному астматическому и абсорбирующему эффекту, она может наноситься в том числе на участки эксудации, эффективно их устраняя. Вот это чрезвычайно важно при лечении экзем участками мокнутия при наличии осложнения вторичной инфекции или в случаях микробных экзем, о которых сегодня уже много говорилось. Кроме того, сам по себе полиэтиленгликоль обладает неспецифическим антисептическим действием. И по своей эффективности он сравним даже непосредственно с основным действующим веществом мазибактробан, то есть с муперацином. Важной особенностью мупирацина и мази Бактрабан является возможность ее применения, начиная с раннего детского возраста. Вот мазь Бактрабан рекомендована к применению уже с двухмесячного возраста, а крем с однолетнего возраста. И кроме того, в отличие от других топических кортикостероидов, мы должны помнить, что Бактрабан может наноситься на обширные участки кожного покрова. Основные показания к его применению это не только первичные пиодермии. Но сегодня много говорилось о возможности осложнения хронических дерматозов вторичной инфекции. И прежде всего это атопический дерматит. И вот исследования как зарубежные, так и исследования проведенные профессором Лидией Денисовной-Калюжной показывают чрезвычайно важную актуальность золотистого стафилококка в патогенезе возникновение атопического дерматита. Если ранее мы использовали для лечения комбинированные средства, именно для атопической терапии, то вот последние данные, так охрановский обзор от 2010 года, показывают, что в терапии нет преимуществ при применении комбинированного средства перед э, двойной терапией, отдельно, когда мы назначаем топический кортикостероид и топический антибиотик. И нам следует помнить, что большинство комбинированных препаратов, зарегистрированных в настоящее время в Украине, содержат топические кортикостероиды старых поколений, например, такие как бетаметазон. И вот они обладают низким профилем безопасности, о чем сегодня так долго говорил Александр Иванович. Поэтому, когда мы выбираем топическое средство для лечения, аллергодерматозов, хронических аллергодерматозов, осложненных вторичной инфекцией, мы должны ориентироваться прежде всего на топические кортикостероиды с высоким профилем безопасности. И естественно, в дополнение к ним назначать топические антибиотики, которым в настоящее время отсутствует резистентность. Вот таким средством является мупирацин. И вот Перед вами прекрасная схема, комбинированная схема применения отдельно топического кортикостероида с высоким профилем безопасности, это путевей, и применения бактропана, как топического антибиотика, которому в настоящее время отсутствует резистентность. Но мне бы хотелось показать вам несколько клинических случаев, я не буду останавливаться на бактериологической картине у данных пациентов, при которой как раз была уместно комбинированная терапия. В данном случае вы можете видеть синдром литла лосюэра с поражением волосистой части головы и формированием популезных высыпаний розово-фиолетовой окраски, а также рубцов очаговой лапицей. И вот уже та же пациентка после проведенного курса лечения с топическим применением кутерейта и бактрабана. Вы видите полное устранение воспалительных явлений, но, естественно, очаги рубцовой лапицы будут сохраняться в течение всей жизни. Вот еще один клинический пример – это гипертрофическая форма красного плоского лишая у пожилой пациентки. И вот здесь чрезвычайно актуально то, что бактробан может применяться на обширные участки кожного покрова. Вот вы можете видеть, что до лечения практически вся голень у пациентки была поражена. И последний клинический случай, также гипертрофическая форма красного плоского лишая, подтвержденная гистологически. Также пациентка до лечения и после лечения с применением топического антибиотика бактрабана и более длительного курса топического кортикостероида. Таким образом, мы с вами можем сделать выводы, что, конечно, для наших пациентов в лечении более удобны комбинированные средства. Однако применение топических кортикостероидов с высоким профилем безопасности и топических антибиотиков, которым отсутствует резистентность, это более патогенетически обусловленный подход. И он позволяет обеспечить как эффективность лечения, так и адекватный курс терапии. Я благодарю вас за внимание.